Доброе утро! Хорошего нам всем веселого, доброго и позитивного дня! Численность ВНФ по итогам переписи 2002 года составляет чуть больше 17 тысяч человек. Расселены они локально у нас в Республике Саха-Якутия, на Магадане, на Камчатке, в Хабаровском крае и на Чукотке. Мы, ВН, как и все, очень озабочены сегодня состоянием сохранения своего родного языка и культуры, фольклора. И поэтому прилагаем очень много сил и усилий, чтобы сохранить в полной мере наш язык. Что для этого делают наши сородичи в Магадане? Учитель, спортсмен, активист общественного движения Семен Абрамович Губичан снимает со своими детьми и учениками небольшие рассказы, диалоги, сценки и выкладывает их на своем YouTube-канале. Любой желающий может посмотреть их и приобщиться к культуре и к языку эвенов Магадана. А мы хотим пожелать творческой группе Семена Абрамовича больших успехов и новых творческих достижений. Дарова би Даша Губичан, Минхарку Гарбан Юрий Ханькан. Дарова Юрий. Дарова Дашенька, Онтакан. Аич. Бидан Айчук Кучудли. Аймакан. Darava Kunal. Hello, children. Дарава Хубукшимне. Hello, teacher. Mingerbov Seisha. My name is Seisha. Mingerbov Rita. My name is Rita. Be Holarum Kofi. I'm drinking coffee. Be Goram Coffee. I'm drinking coffee. Be Ayarvam Kofi. I like coffee. Be Ayavam Coffee. I like coffee. I'm a Kan Kunal. Goodbye, children. I'm a Kanhubukshimne. Goodbye, teacher. Дарова Мингербов Ангелина. Би Оладук. Мин Эниму Гербан Александра. Мин Аму Гербан Александр. Мин Кадев Гербан Даша. Национальная кухня кочевых народов Севера – это самое правильное и сбалансированное питание. В основном это блюда из мяса дикого и домашнего оленя, разнообразной рыбы и дикоросов. Сегодня я хочу представить вам несколько рецептов эвенкийской кухни. Доброе утро, дорогие друзья! Меня зовут Анастасия Куличкина. Я представляю Ассоциацию эвенков Республики Саха-Якутия, работаю в Доме дружбы народов имени Алексея Алексеевича Кулаковского. Сегодня я и моя доченька Катенька, ученица 2 класса школы номер 33 города Якутска, представим эвенкийские блюда из оленины. Как вы знаете, олень – это священное животное для народов Севера и Арктики, ведь это не только транспортное средство, но также и пища, жилище, одежда. Сегодня для вас мы покажем суп из оленины на косточке селе, а также приготовим таежный чай. Эведы селе – суп из оленины на косточке. Необходимые ингредиенты – оленина, соль, лавровый лист, заправка для супа бурсаки или домашняя лапша. Мясо оленины надо помыть, положить в кастрюлю с холодной водой, поставить на огонь. Не забываем посолить и снимать время от времени пенку. Пока суп варится, приготовим заправку бурсаки. Для этого берем муку, соль и немного воды. Перемешиваем руками, пока не получатся крупинки. За 10 минут до готовности в суп кладем лавровый лист, приправу на свой вкус. Вынимаем мясо, затем в бульон всыпаем бурсаки. Хорошо перемешиваем и доводим до кипения. Мясо режем на кусочки, суп разливаем в тарелки. Получилась вкуснятина. Мы приготовим таежный чай. Посмотрите, что это за мешочек у Катеньки в руках. На
самом деле это зоб глухаря. Он находится у птицы под клювом на шее. И когда он кушает почки, это все попадает сюда. Посмотрите, что я вытащила из этого мешочка. Это почки и веточки лиственницы. Мы сделаем чай, заварим 3 ложки. То, что подарил нам глухарь, заливаем кипятком. И даем настояться. Все чаи очень вкусно пить с ягодами. По-венкийски ягода дикте. Это у нас охта. Мы ее собрали в прошлом летом в Усмае. А это морожка. Мне ее привезли с Верхнеколымского района. Давайте нальем наш чай. Какой приятный цвет. Аромат лесной. Чай получился очень вкусным. А я бидекел, горобикел. Приятного аппетита! Дорогие телезрители, мне очень приятно было провести сегодня с вами утро. Будьте с нами на нашем канале. Берегите себя. Доброго времени суток, дорогие телезрители! Как известно, пандемия коронавируса повлияла на все сферы. Однако это не значит, что в мире спорта стоит тишина и нам не о чем вам рассказать. Предлагаем вашему вниманию обзор спортивных новостей. Начнем с темы Олимпиады. Международный олимпийский комитет увеличил размер выплат Национальным олимпийским комитетом на подготовку к играм в Токио на $25,3 миллиона. Данное решение было принято в связи с переносом Олимпиады на 2021 год. Ранее размер выплат составлял $46,7 миллионов. Теперь же эта сумма равняется 57 миллионам. Эти средства будут направлены на покрытие транспортных расходов, расходов на проживание, командировки и операционные затраты. Олимпийские игры в Токио пройдут в следующем году с 23 июля по 8 августа. Продолжение темы Олимпийских игр. Мужская сборная России по хоккею узнала своих соперников по групповой стадии турнира. В пятницу Международная федерация хоккея на своем сайте опубликовала обновленный рейтинг сборных, согласно которому и был определен состав групп Олимпийского турнира. Россияне выступят в квартете B, куда также попали команды Чехии и Швейцарии. Четвертый участник этой группы будет выявлен позже по итогам квалификационного турнира. В группе А сыграют сборные Канады, США, Германии и Китая. В квартете С выступят хоккеисты Финляндии, Швеции, а также 2 команды из отборочного раунда. Российский боец UFC Хабиб Нурмагомедов проведет свой следующий поединок в сентябре или октябре текущего года против победителя боя между американцами Тони Фергюсоном и Джастином Гейджи, который пройдет в рамках турнира UFC 249 9 мая во Флориде. Изначально на этом турнире с Фергюсоном должен был сойтись Нурмагомедов, однако россиянин отказался от выступления из-за пандемии коронавируса и его заменил Гейджи. Напомню, Хабиб Нурмагомедов является обладателем пояса чемпиона UFC в легком весе. На его счету 28 побед и ни одного поражения. Перейдем к новостям нашего региона. В период самоизоляции якутские спортсмены не только тренируются в домашних условиях, но и проводят различные конкурсы в социальных сетях. Так, старший тренер юниорской сборной республики по волейболу Айсен Жирготов на своем инстаграм-аккаунте предлагает подписчикам проверить свои знания о спорте. В вопросы онлайн-конкурсов Айсен обычно охватывает все виды спорта. Однако спортсмен проводит и тематические викторины. Например, в день основания российского футбольного клуба «Спартак» вопросы конкурса касались исключительно истории красно-белой команды. А вот известный мастер Хапсагая Владислав Левчиков запустил челлендж по лучшему исполнению приемов якутской национальной борьбы, таких как тяби, пироги и торты. Участие в челлендже приняли более 100 человек. Владислав собрал все видеоролики в специальный плейлист, который, по его мнению, может стать полезным материалом для тренировок молодых спортсменов. Итак, друзья, сейчас я предлагаю вам немножко размяться и попробовать выучить трюки, которые позволят вам поднять мяч с пола без использования рук. Я думаю, эти движения будут полезны не только любителям футбола, но и баскетболистам и волейболистам.
Итак, первое движение начнем с самого простого. Ставим игровой снаряд перед собой, а именно перед рабочей ногой. У меня сильная нога это правая. И получается мы просто тянем мяч к себе и подбрасываем его с носка. Итак, движение номер два, оно очень похоже на предыдущее, однако есть разница. Она заключается в том, что тянем игровой снаряд мы к себе уже не рабочей ногой, а слабой. Ну а рабочая также будет подбрасывать мяч в воздух. Давайте попробуем. Третье движение тоже достаточно простое. Тут нужно поставить мяч между нашими ногами и просто резко соединить носки. Тем самым мы отправим мяч в воздух. Итак, четвертый способ, и тут уже мы подключаем прыжковые движения. Для начала мы зажимаем мяч между ног, затем совершаем прыжок и рабочей ногой двигаем мяч вперед. В итоге должно получиться что-то следующее. Ну и пятое, последнее движение, пожалуй, самое сложное из сегодняшних 5. Оно выполняется следующим образом. Мяч в данном случае у нас находится рядом с рабочей ногой. Ею мы резко двигаем мяч в сторону нашей слабой ноги и с носка слабой ноги поднимаем его вверх. Друзья, на этом все. Пробуйте эти трюки, занимайтесь спортом и физической активностью безопасно, то есть дома. До скорых встреч в эфире. Всем добрый день! Мы начинаем читать нашу сказку «Приключения розовой чайки. Жизнь через 30 лет». «Приключения розовой чайки» и ее друзей. Автор Анастасия Дорбасова. «Приключения розовой чайки и ее друзей. Жизнь через 30 лет». На краю. В далеком северном городе на больничной койке лежала тяжело больная девочка. Во сне она увидела чистое синее небо, и вдруг какая-то неведомая сила подняла ее с постели. Взлетая, она превратилась в розовую чайку, дочь Арктики. Чайка боялась, что браконьеры в любой момент могут вернуться за своей добычей, а поднять медвежонка она не могла. И тут она вспомнила, как бабушка рассказывала про ее особый дар от природы. «Лола, ты символ чистоты и света, ты сияние водной лазури, прекрасная заря, ты сильнее тьмы, ты, Лола, сможешь растопить зло любовью чистого сердца и изменить мир к лучшему, надо только очень захотеть». Неизвестно, сколько они там просидели, боясь шелохнуться, и не заметили, как уснули. И проснувшись, поняв, что опасность позади, выбрались наружу. Привыкнув к свету, они никак не могли понять, где же они находятся. Кругом был тот же лес, но какой-то унылый, серый, тихий. Птицы перестали петь, а небо затянулось дымкой. Везде лежал мусор, стало грязно, плохо пахло. Деревья и кусты, служившие надежным покрытием, поредели, зачахли, будто высохли. Будто ветер пригнал весь мусор со свалки и прошелся дикий ураган. А потом произнесла заклинание. Какие были заклинания, Милена, вспомним? Я луч света, луч мечты, солнце, небо, помоги, земля, воздух, силу дай, жизни искру передай. И поспешили тяжелые тучи, полил дождь, но вместе с водой потекла какая-то ядовито-зеленая жижа. «Ой, что это?» – испуганно воскликнула Лола. «Я опять сделала что-то не так.
Прячьтесь!» — крикнул Арчи. Так избранники, попавшие в другое измерение или время, должны изменить что-то важное. Да, очень важное. Может быть, изменить будущее или настоящее? Не дав договорить чайке, олененок радостно закричал: «Дождь закончился! Выходите!» Вот уже близко. Перед ними уж белокаменные Москвы, как жар крестами золотыми, горят старинные главы. Ах, братцы, как я был доволен, когда Сергей Колоколин садов часов полукруг открылся передо мной вдруг. Как часто в горестой разлухе в моей блуждающей судьбе. Москва, я думал о тебе. Москва! Как много в этом звуке, для сердца русского слилось, как много в нем отозвалось. Вот, окружен своей дубравой, Петровский замок, мрачно недавнюю гордится славой. Напрасно ждал Наполеон, последним счастьем упоенный, Москвы колено преклоненный, с ключами старого Кремля. Не пошла Москва моя к нему с повинной головою, не праздник, не приемный дар. Она готовила пожар нетерпеливому герою. Отсели, в думу погружен, глядел на грозный пламень он. Властитель слабый и лукавый, дешевый щеголь, враг труда, нечаянно пригретый славой, над нами царствовал тогда. Был первый внук Екатерины и предводитель той дружины, что Македонский возглавлял и с ней в Индии гулял. Был Саша шаркуном паркетным и думал, что война парад, и Бонапарт ему не рад. Мечтал же о своем заветном, как побежит француз в Париж, а он повысит свой престиж. Как победитель Бонапарт, он известен нам давно, но попалась другая карта. Засверкали пятки у него под астролицем всем известным. Да был он в общем и нечестным, и не помог здесь даже столб. Хвалебные речи русский поп, все как-то сразу замешалось. Англия российской той поры, ложь сладка лишь для детворы. И николаевская шалость, что благодарностью полна, в народе русском не прошла. Утром 27 апреля были зафиксированы первые подвижки льда на территории нашей республики. В просторах интернета уже гуляют видео жителей Витим, где видно, что это не только подвижки, но и настоящий ледоход. Тем не менее, специалисты ЕДДС ожидают ледоход на территории Ленского района через 3-4 дня. О прогнозах ледохода на территории нашей республики мы узнаем у сотрудника Якутского управления по гидрометеорологии и мониторингу окружающей среды. 27 апреля осуществилось вскрытие реки Лена на участке Витим-Пеледуй, что на 12-13 суток раньше нормы.
Нижняя кромка ледохода на реке Лена находится ниже поселка Пеледуй. На реке Алдан и Амга продолжается повышение уровней от 10 до 15 сантиметров в сутки. На реке Вилюй от 10 до 50 сантиметров. Вскрытие реки Лена на участке Покровск-Якутск ожидается с 10 по 13 мая. Совсем скоро наступит теплая летняя пора, когда обычно люди едут за город, устраивают кемпинги и жарят шашлыки на дачах. Просим соблюдать самоизоляцию. Избегайте массовое скопление людей. Надо продержаться, чтобы этот опасный вирус не нанес еще больший вред нам и нашим окружающим. Григорий Дмитриевич Кузнецов родился 18 июня 1911 года в деревне Шевелево Нижегородской области в семье крестьянина. До войны работал на алданских золотоносных приисках. Отсюда и был призван в ряды Красной Армии в 1942 году. Кузнецов принимал участие в переломных исторических Сталинградской и Курской битвах, освобождал Молдавию, Польшу. В последний день войны он с товарищами по оружию вышел к Бранденбургским воротам в Берлине. Отличился гвардии старший сержант Григорий Кузнецов во время освобождения Днепропетровской области в Украине. В ночь на 3 марта 1944 года Кузнецов во главе группы разведчиков успешно организовал переправу через реку Ингулец, атаковал вражеский опорный пункт и уничтожил пулеметный расчет, отвлекая на себя большие силы противника. В бою за второй опорный пункт сержант Кузнецов лично уничтожил 20 вражеских солдат и офицеров и взял в плен 6 фашистов. Выполнением боевого задания разведгруппа Кузнецова сыграла огромную роль в наступательных действиях всей 88-й гвардейской стрелковой дивизии. Указом Президиума Верховного Света СССР от 3 июня 1944 года гвардии старшему сержанту Кузнецову присвоено звание Героя Советского Союза. Также герой был награжден орденами Ленина, Отечественной войны второй степени, Красной Звезды и медалью за отвагу. После войны Григорий Дмитриевич вернулся в Ивановскую область. С начала 50-х годов работал в шахтах Донбасса, где трагически погиб во время аварии в июне 1953 года. Алданцы помнят героев и чтят их подвиги. Жидейкин Максим Степанович, младший сержант, командир отделения противотанковой роты 22-й мотострелковой бригады. Родился в 1914 году в деревне Налитово, Республики Мордовия. В Якутию на алданские золотодобывающие прииски приехал в 30-е годы. Работал бригадиром плотников. В Красную армию был призван алданским военкоматом в 1941 году с направлением в запасную бригаду, где он прошел курс обучения на бронебойщика. Также Максим Степанович показал отличные снайперские способности в стрельбе. На фронте воевал в противотанковой роте командиром отделения. Героический подвиг совершил при форсировании Днепра в 1943 году. Первый со своим расчетом преодолел водную преграду. Из бронебойного ружья подбил 2 танка, а из автомата уничтожил 11 фашистов. В сложных условиях наступательного и оборонительного сражения его отделение, действуя быстро, смело и расчетливо, наносило колоссальный урон по противнику, обеспечивая продвижение вперед наших мотострелковых подразделений. Максиму Степановичу Жидейкину звание Героя Советского Союза присуждено указом Президиума Верховного Совета СССР от 10 января 1944 года. Золотую звезду и орден Ленина герой получить не успел. В жестоком бою через 9 дней после подписания указа 19 января 1944 года герой погиб. Похоронен в братской могиле в селе Буряки Житомирской области. В послевоенный период наградные документы были переданы его семье, проживающей в поселке Ленинский Алданского района. Помним и чтим память о воине-герое, отдавшем свою жизнь за освобождение Родины. Космачев Михаил Михайлович, гвардии старший сержант, младший механик-водитель танка Т-34. Родился в 1920 году в деревне Чернявская Ленинградской области. В 1930-м приехал с родителями на алданские прииски.
Здесь окончил горный техникум. Работал слесарем-монтажником на Якутской электростанции в Алданском районе. Комсомолец Михаил Космачев был призван в ряды Красной армии в апреле 1942 года, но на фронт попал весной 1943-го. Участвовал в сражении на Курской дуге, Сталинградской битве. Освобождал Украину, Венгрию, Болгарию. Особо отличился в ходе Ясско-Кишиневской операции в боях на территории Румынии. С 24 по 28 августа 1944 года механик-водитель танка Михаил Космачев, умело маневрируя машины, подбил несколько танков и самоходных орудий, уничтожил десятки машин живой силой врага, захватил военные склады. Его танк первым прорвался к двухъярусному мосту через реку Сирет, уничтожил артиллерийскую батарею и охранение противника, удержал мост до подхода подкрепления. За героизм и мужество в боях за освобождение городов Румынии Михаил Космачев был представлен командованием к присвоению звания Героя. Спустя несколько месяцев, незадолго до окончания Великой Отечественной войны, в жестоких боях в декабре 1944 года в районе населенного пункта Соколаш экипаж 22-й гвардейской танковой бригады, в составе которого был Космачев, погиб. Он сгорел при взрыве танка после попадания вражеского снаряда в боезапас. Указом Президиума Верховного Совета СССР от 24 марта 1945 года гвардии старшему сержанту Космачеву Михаилу Михайловичу было присвоено звание Героя Советского Союза. Молод.